Здравствуйте. А вы знаете, почему жена ночью храпит? Хочет договорить то, что днем не успела. Ха-ха-ха. Две подружки встречаются. Ну как тебе мой новый молодой человек? Ну, очень интеллигентный, воспитанный, симпатичный. Вот если бы он еще так страшно не храпел в постели. Ха-ха-ха. Храп очень даже может стать причиной развода. Особенно если он доносится из шкафа. Мир вам.